Привет всем, вы на канале Abdon Group и в этом видео мы рады представить к вашему вниманию видеообзор еще одного проекта реализованного нашей командой. Это два шкафа купе, изготовленных в одной квартире, но в разных комнатах. Первый из шкафов у нас изготовлен полностью в белом цвете. Из белого ДСП изготовлен как его корпус, так и из такой же 18 миллиметровой белой плиты ДСП изготовлено наполнение для раздвижных дверей купе. За счет того, что эта плита достаточно тяжелая, а также за счет того, что двери широкие, катаются они очень мягко и плавно. Собственно, это является свойством дверей купе. Чем они шире и тяжелее, тем приятнее, мягче, плавнее они ездят. В нижней части шкафа вы можете видеть своего рода планочку, которая в нашей практике называется словом цоколь, которая закрывает просвет между полом и дном шкафа. Для чего же существует этот своего рода подиум? Во-первых, внутри него у нас находятся стальные опоры, регулируемые, которые позволяют выравнивать геометрию шкафа, уже находящегося на своем месте. То есть регулировка проходит у нас через дно специальным ключом. Во-вторых, вот эта высота, на которую у нас приподнята нижняя направляющая система купе, защищает в какой-то степени ее от попадания различной пыли, мусора с пола. То есть, если бы рельса лежала непосредственно на полу, она бы замусоривалась гораздо сильнее, что, в принципе, приводит к преждевременному износу роликов раздвижной системы, нижних роликов. В правой части шкафа у нас отсек для тремпелей, две трубы присутствуют. Также есть небольшая полочка уменьшенной глубины для того, чтобы полка не перекрывала доступ к трубе она сделана меньше в глубину. В верхней части у нас отсек, разделенный пополам вертикальной стойкой. Эта же стойка, она предназначена для жесткости этой полки, чтобы она не прогибалась по центру из-за того, что она широкая. Раздвижные двери имеют доводчик по одному на каждую дверь на закрывание. Собственно, благодаря ним э, дверь можно вот так вот с размаху уверенно разогнать и доводчик ее поймает, установит плавно на свое место в закрытое положение. Э, с правой части шкафа у нас что? Множество полочек и 4 выдвижных ящика на э, направляющих Movento. Как обычно, самые топовые направляющие механизмы для выдвижных ящиков. Также традиционно для нашей компании мы заботимся о том, чтобы заказчик, насколько это возможно, не видел никаких крепежей, с помощью которых собран шкаф. Вот, например, это видимая боковина с лица, абсолютно чистая, не нарушенная никакими заглушками, наклейками или же винтами. Также при изготовлении выдвижных ящиков делаем так, чтобы вот, здесь вот между этими деталями, между фасадом нигде никогда не было видно крепежей. Что ж, давайте же перейдем ко второму изделию э, сегодняшнего обзора. Второй шкаф в сегодняшнем обзоре, в принципе, похож по дизайну. Он также на системе купе, также с двумя дверями. Но сразу бросается в глаза, что в данном случае наполнением дверей служит уже не белое ДСП, а стекло, крашенная в светло-бежевый цвет под цвет стен комнаты. За правой дверью, так же как и в предыдущем шкафу, у нас находится отсек с двумя трубами для вешалок, с одной полочкой уменьшенной глубины, но уже без верхней полки. В данном случае глубина отсека у нас 550 мм. По нашим стандартам это минимальная глубина для навешивания тремпелей на трубу. Ну и в силу специфики помещения шкаф у нас имеет перепад по глубине. Левая его часть уменьшена в глубину, поскольку она обходит какую-то бетонную колонну в комнате. Соответственно, здесь у нас полезная глубина 350 мм, ну и такой же глубины изготовлены выдвижные ящики. Двери купе имеют так же, как и в первом шкафу, доводчик на закрывание. Впрочем, как опция, доводчики можно поставить по два на каждую дверь, и тогда будет плавный довод не только на закрывание, но и на открывание. Ну а на этом, пожалуй, на сегодня все. Как обычно, благодарим вас за просмотр нашего обзора и удачи вам до встречи на этом канале.